Здравствуйте, друзья! Хочу вам рассказать о телескопическом держателе датчика эхолота. Предназначен для закрепления трансдюсера на трансе лодки, либо на борту. Держатель подходит для разных типов датчиков. Конструкция состоит из адаптера, телескопических труб и универсального крепления датчика. Адаптер оснащен специальной системой отбрасывания датчика при попадании на препятствие. Жесткость соединения регулируется ручкой гайки. Максимальная глубина погружения датчика от точки крепления 514 мм. Раздвижная система крепления позволяет надежно закрепить большинство типов датчиков. А дополнительные плавники системы позволяют защитить датчик от механических повреждений. Адаптер этого аксессуара позволяет закрепить его в любом замке Орикофаста. Трубы изготовлены из алюминия, покрыты нудным слоем. Все остальные детали изготовлены из полиамида, армированные стекловолокном. Я лично гарантирую качество произведенной продукции компании Борика, потому что являюсь идейным вдохновителем, создателем и активным пользователем.